Ничто вам не грозит. Я в том клянусь. Коль мира не захочет шах Кавус, вас без вреда отправлю по домам. Свидетель слову моему, Рустам. Царя уговорить кого пошлем? Кто может смело говорить с царем? Сын мой, назначь меня своим послом. Пиши. Пощады просит царь Афрасиаб. Свой трон тебе приносит, словно раб. 100 родичей он мне в залог оставил. К тебе Рустама с просьбой я отправил. Прости врага за тем, что ты велик. Свидетельство добра твой светлый лик. Что ж ты, Рустам? Ну, сын мой, предположим, незрел и юн. Его понять мы можем. Но ты-то, человек, видавший свет, не мог ли разве добрый дать совет? С дороги враг сбивает вас хитро, суля вернуть нам наше же добро. Те города, что он у нас забрал. Вот мой ответ. Ответ узнаешь позже. Постой, не уходи. Побудь еще на ложе со мной. Не для любви. Ведь, говорят, жена не только для объятий вам дана. Да, твердит народ, жену послушай муж и все наоборот верши. Но я в нечьей месте не хочу казаться. Как смею я с тобой умом равняться? Ведь суть вещей твой проникает взор. И верно сам увидел ты, как вор украл Рустам величие и славу, которыми века гремел бы ты по праву. Как так украл? А так? Рустам на полпути оставил месть, хоть мог врага с костями съесть. Ах, как близка была победа, но он наелся до обеда. Теперь что делать? Как мне быть? Двух неразлучных разлучить? Не будет рядом с ним Рустама, не будет Сиевуш упрямо стремиться к миру. А Афрасиаб сейчас, как видно, очень слаб, и Сиевуш с ним справится один. Нет, нет, неопытен мой сын. О, как его ты ненавидишь! Если всеми мной и царством ты рискуешь лишь за тем, чтобы позором поражения его покрыть. Какое мнение? Супруг мой у тебя о любящей жене. Уж лучше бы сгорела я в огне. Довольно болтовни. Тебя насквозь я вижу. Ну что ж, зачем скрывать? Его я ненавижу. Прекрасен Сиевуш. Но я ведь не любовь, а ненависть к нему питаю. Вновь не смей напоминать о том, что было. Я слушаюсь, мой шах. Уже я все забыла. Все, повелитель, все. Все, кроме одного. Все, кроме славы и величия твоего. Тебя молю, не прекращай войну. Равна полу победы с кисшему вину. Враг просит мира, ты найди предлог в нем отказать. А если бы ты мог подстроить, чтобы враг войну продолжил сам, обманутый народ вознес бы к небесам молитву за тебя и ринулся бы в бой захватчиком. Тогда боец любой и силой, и мужеством уже Рустаму равен. Рустам аж прочь гони. Он слишком своей нравен. А Сиевуша одного не оставляй. Ему в подмогу полководца дай. Из тех, что опытны, умны и неспесивы. Соедини с ним Туса или Гива. О, Судоба! Как я тебя люблю! Не лишь за красоту, за ум лукавый и острый. Кришах меня забудет, разлюбит без вины моей. Плохо ему будет.
а ненависть к царевичу откинь. Я не шучу. Все будет так, как я хочу. Эй, Фарида, иди ко мне. Эй, Фарида. Ты погляди, как хороша во сне. Эй, Фарида. Проснись. Царица... Царица я? Во сне. Спать не годится, служаночка. Ведь может рассердиться та... Настоящая царица. Спеши. Давно зовет жена. Жена. О. Эй, Фарида! Беги, малютка. Сердится она. Фарида! Фарида! Ну, где ты пропадаешь там? Иди сюда. Прости, царица, сон меня сморил. Ты выглядишь несонной. Засветил кто этот блеск, столь радостный в твоих глазах, а, Фарида? Может быть, сам шах? Он разбудил меня, но кроме взгляда злого, привета не было другого. Что он тебе сказал? Меня толкнул и на твой зов погнал. Не верю ей. Не лжет, хитрит девчонка. Дай зеркало. В девчонке это есть угроза. Удар таится для меня. Нет. Нет в ней того огня, что есть во мне. Я лучше. Ей со мной тягаться в уме и красоте нельзя. Мне нечего бояться. Дитя, чернила принеси, калам и шелк. Но из девчонки будет толк. Тобою Фарида я Лейлу заменила, как преданно бедняжка мне служила. И я хочу, чтоб ты не изменила мне в трудный час. Я верной до могилы тебе, царица, буду. До могилы? Чьей? Моей или твоей? Кто, госпожа, скорее придет в сию обитель, знает только Бог. Какой, однако, взрослый слог для малых лет твоих. Умна и далеко пойдешь. А будешь верно мне служить, тебе среди вельмож найду я мужа. Может быть, и выше. Так лучше выше? Да. Летит над самой крышей воробушек, а ласточка стремится ввысь, в небеса. Так кем ты хочешь быть? Царица. Ведь я шучу, и знаю, шутишь ты. Мои послания к Тусу ты уже носила? Тайком же отнеси это. Уже светает, спеши, посланец верный не бежит, летает. Туз должен до утра прочесть. Я поняла, лечу. Все будет так, как я хочу. Сам шах к войне расположен. Стой крепко за войну, доволен будет он. И ты возвысишься. Себе сам помоги. Мое послание не храни, сожги. Так слушай же меня, Рустам. Наказ такой я сей в ушу дам. Пиши, писец. Заложников все 100, свяжи цепями. 2 ночи и 3 дня держи их в яме. Затем ко мне пришли. Хочу от плеч их головы презренные отсечь. Афросиаба смело ты преследуй. Вплоть до его дворца иди с победой. О, государь. Твои слова плод недозрелый. Не омрачай ты сердце. Зла не делай. Не требуй этого от Сиавуша. Чтоб согрешил он, договор нарушив. Теперь, Рустам, послушай речь мою. Тебя в поступках сына узнаю. Ему внушил ты мир нужнее чести. Из сердца сына вырвал корень мести.
Покоя жаждешь ты и тишины, а не величия трона и страны. Назначу я другого полководца. Войска возглавит Туз. А сын вернется. Ты себя в уши хочешь отстранить? Хочу я милую, хочу могу казнить. А ты отныне нам не будешь другом. Мы не прибегнем впредь к твоим услугам. К себе в Забул, прочь уезжай, Рустам. Я повинуюсь вечным небесам. Когда Рустам труслив, а Туз отважен, то я на этом свете маловажен. Ты хочешь милуешь, а хочешь ты казнишь. Это верно, шах мой, говоришь. Но если ты казнить захочешь вся в уши, подумай и не раз. Как смеешь ты? Да смею, государь. Ты мне уже нанес один удар. Из-за тебя погиб мой сын Сухраб. Ты помнишь, на тебя поднялся Афрасиаб? Сражаясь за тебя, Сухраба я убил. Сам сына своего я насмерть поразил. Но я Сухраба знал всего лишь день один. Всего лишь день, хотя он был мой сын. А Сиавуш всю жизнь мне сын родной. Да, он мой сын. Что значит твой? Он мой. Нет. Сиавуш тебе обязан лишь рождением, а мне как человек. Он есть мое творение. Понятие добра и зла не ты в него вложил, а я. Я честь и мужество в нем утвердил. Мой сын! Того, кто посягнет на жизнь Сиавуша, того не пощажу. Кто б ни был он, меня ты понял, шах? Я твой слуга. Но помни о моих словах. Еще пиши. Вернись назад, сынок. Отдай дружину Тусу. Сражаться не дано такому трусу. Ишах велел от войска сына отстранить. Сюда вернется сын. Ишах решит, как быть. Как сына наказать, что делать с ним? Казнить. Как хорошо, когда не меч, а мяч решает, кто сильней. С заложниками обошелся ты как друг. Ты хорошо украсил им невольный их досуг. Я счастлив сам, что здесь Иран с Тураном уж не друг друга бьют, а по мечу чавганам. Да. Но если бы вот так всегда решались споры, то, может быть, войн не стало скоро. Как было бы хорошо. Да. Прислал уже отец. Понес его конь с перепугу. И может быть, унес он радостную вещь, что кончена война. Коня! Скорей догнать его!
Ване! Тебя озолочу, коль вести добрые я в нем прочту! Вернись назад, сынок. Отдай дружину тушу. Сражаться не дано такому трусу. Послание от Рустама. Мой сын, вновь повернулась к тебе спиной судьба. Опять вмешалась дело судоба. Тебе грозит беда, быть может, даже казнь. Спеши ко мне, мой сын, тебе дорога известна хорошо, а я уж никому, я даже Богу, не дам тебе вред причинить. Войной я за тебя на всех пойду. Одной бедой и грозной бедою больше стало. Междуусобицы отчизне не хватало. Из-за меня, чтобы поднялся брат на брата, родился, видно, я в какой-то день проклятый. Нельзя, чтобы отец мой и Рустам столкнулись в битве, жизнь свою отдам, но этого не допущу. Так преклонись перед троном и сделай все, как шах велит. Заложников казнить! Я пальцем их не трону. Всех с миром отпустить. Царевича не оскорблю непослушанием и отпущу заложников. Твоим старанием ты близишь к его гибель. Но мы можем поступить с тобой умно. Приказ царевича исполнить до конца, но так, чтобы носителю венца, чтоб шаху угодить. Это невозможно. Можно? Но действовать нам надо осторожно, чтоб сиев уж не догадался ни о чем. Заложников отпустим, но пошлем за ними вслед бойцов, не ведающих страха. Они в степной тиши исполнят волю шаха. Позор! Для блага действуя державы, бывают и цари неправы. Я с них беру пример. Пойми, грозит междоусобица стране! Обычай и закон поправ, забыв про честь, про святость договора, в глухой степи, таясь, как воры, резню хотят устроить нам. Как быть, скажи? Пусть говорят мечи, когда молчат законы. Стыд и срам! Что вы затеяли? Молчишь, Бахрам? Молчишь, Занга? Мой юный вождь, твои укоры благодатный дождь, что умывает мою душу. Твоих приказов больше не нарушу и отпущу заложников всех с Богом. Так не уйдут, а только лишь залогом. И требуют залога подороже. Еще условия ставят рожи. Они не доверяют вам. Я тоже. И потому себя я сам заложникам в заложники отдам. Вождь отдал сам себя в заложники, а лагерь так безмятежен. Почему? На стяге твоем олень, зверь благородный. Ни шакала, ни лиса. Здесь нет обмана. Приказал я скрыть от войска правду. Вам уйти иначе не дадут. Другого нет пути. Ты с тысячей бойцов заложником во след чуть погодя пойдешь. Хотя б малейший вред туранцы сиевушу причинят, мне головой ответишь за него. Понятно ли? Я твой раб, покорный раб, Занга. Теперь же слушай еще внимательней.
Как только Сиевуша заложники отпустят, тотчас надо тайком от Сиевуша стать во главе отряда из 500 бойцов. А дальше что, Занга? Помчи вслед за туранцами. И пусть мечи твоих бойцов закончат дело. Ни один заложник уцелеть не должен. А гнев царевича? Тебе пусть больше страха внушает гнев и ярость шаха. Ему угодно так. Все для спасения царевича я делаю. Так разъясни бойцам. Ну вот уже граница Турана. Я свободен? Вечно длиться твой добровольный плен не может, Сиевуша. Я верен слову. Свойство благородных душ? Свободен будешь ты, но не сейчас. Сначала докажи, не обманул ты нас. Ведь ты нам обещал, что с нами ты один отправишься в дорогу. Ты слово властелин? Как низко ты хитришь. Но право же ты мог получше выдумать какой-нибудь предлог, чтобы захватить меня. Какого черта ради и что я должен доказать? Ни спереди, ни сзади здесь, кроме нас, нет никого. Я окружен врагами. Один, 100 вас, но я расправлюсь с вами. Не с места все! Стоять! Стоять, ни звука, всем замереть! Скажи, не слышишь ли ты стука копыт? Бряцание мечей там, за холмами. Ни 100, ни 200 тысячи идет за нами, кто ж обманул? Я сын царя Ирана. За мной, наверное, послана охрана. Зачем она тебе? Ты тысячи сильней. Занга убить послал. Вот это уж верней. Неужели на свете правда дышит еле-еле, а низость торжествует всюду и везде? И зло никак нельзя держать в узде. Кто прав, я или ты? Устроим испытание, и все узнаем мы. Скачи к вершине. Посмотри вдали, что делается. Нам царевич скачет. Один? Один. 100 за мной. Мы по следам горячим помчимся за туранцами. В обход за этими холмами, чтобы царевич не увидел нас. Гляди, как он паник. Головой почти что до седла. Свой свет и лик упорно прячет он от нас. Все очень странно. Быть может, ранен он? Скажи-ка мне, путан, какого цвета был Софьян на сапогах царевича? Коричневый. Открой лицо! Кто ты? Скрывать напрасно! Ты не царевич! Я гонец царевича! Меня убьете вы, так и ему конец! Ведь он заложником остался за меня! Он отдал мне свой шлем, свой плащ, коня. Зачем? Испытывал он вас. Но счастлив будет он, что честь не уронив, вы соблюли закон и договор. Что не спеша за ним одним, они за нами шли. О нет, мы поспешим. Честь и закон уже слова не те. Спасение царевича лишь в нашей быстроте. Все за мной! Не вижу я меж ними нашего посланца. Убит. Не может быть. У них мечи обнажены. Стоять насмерть, мы примем бой. Не нужен бой. Пусть только надо мной. Над головой моей казнящий ваш булат пусть будет занесен. Я смерти буду рад, когда посмеете напасть и тронете хоть одного туранца. Вот напасть. Ты был уж далеко отсюда. И снова здесь. Это ж чудо. Здесь чуда нет. Здесь есть подмена. Давно царевич вырвался из плена. Гляди, вот он несется к нам. Обман! Обман! Обман!
Русская! Вы любите меня. Любовью вашей взыскан. На горные вершины поднят я. Но никогда так низко не падал я в болото смрадной подлости. О, Сиявуш, лишь из любви к тебе. Корзина сладких груш насквозь прогнивших. Вот твоя любовь. Отвратно, как яблоко червивое она. Сейчас же все обратно вернитесь в лагерь. Мы тебя и родину спасти хотели. Нельзя путями низкими идти к высокой цели. Есть превосходство у вас, у молодых, над мудрой старостью. Брезгливость благородства не рассуждает отвергающее злое дело. Как рано благородство ваше облысело. Морщинами покрылось, сединой. Вы тело молоды, но старики душой. Меня и родину вы любите. Но и змее ползучей любви известно чувство. Нет, возвышеннее лучше, когда нас делает любовь. Тогда она достойна любовью называться. Когда же кровь и войны любовь рождает наша. Она есть злотворение. Любовь несовместима с преступлением. Я говорю о подлинной, не подлинной любви. Мы слушаем тебя, царевич. Говори. Вы любите меня. Не верю вам. Измена за вами прячется. Я не уйду из плена, пока не буду убежден, туранцы спасены. И я отчизну уберег, неправедной войны не допустив. Кто всей душой со мной, сейчас же уйдет отсюда прочь. Не слушайте царевича! Царя есть повеление! Его исполнить мы должны без промедления! Свободен, Сьявуш! За мною в бой! Свою судьбу связали мы с твоей судьбой. Я стар, ты молод, но подобно мне, как вижу я, войны не любишь. Ненавижу, но меч за родину всегда поднять готов. Я тоже так. Но милостью богов дано тебе оружие, меча сильней. Как факел в воду брошенный погас, твоих бойцов жестокий пыл, когда средь нас тебя они увидели. Как было бы хорошо, чтоб старая вражда и раны Турана угасала, как факелы в воде. Чтобы начало ты миру долгому меж нами положил. Но как? Чтоб с нами ты остался навсегда. Чтоб жил в Туране ты. Заложником навечно меня ты хочешь сделать? Да. Конечно, устроила бы Афросиаба, это нет сомнения. Заслужишь ты хвалу грядущих поколений. Что есть война? Понесший всадника невзнузданный уздой безумный конь. Что есть война? Палящий зной, огонь, сжигающий садовника и сад. Что есть война? Поток, не знающий преград, несущий гибели пловца. Что есть война? Барс, убивающий ловца. Но ты, царевич, можешь стать, весь мир об этом будет знать. Уздою для коня, водою для огня, скалой гранитной для воды, петлей сети для барса. От беды спасешь народы наших стран и родину твою, и мой Туран. Прощай, Иран, прощай. Пройдут года мои вдали от гор твоих вершин, вдали от ласковых твоих долин, вдали от роз твоих, твоих печальных песен, от родины моих счастливых весен, где я узнал, что есть добро и зло и честь, учился искренность ценить и ненавидеть лесть. От родины вдали, что буду я такой? Песчинка со скалы упавшая. Покоя и счастья не найду в стране чужой. Но для тебя, Иран, я жертвую собой. Не плачь. Не думай больше об Иране. Покинул ты страну твоих страданий. Любви Афросиаба не беги. Не слушай, что твердят о нем враги. Но разве можно в дружбу с недругом вступить? Прохладный ветер из огня добыть.
Цену кровавую, бедняга, заплатил за верность долгу. Но он злу служил. А я добру. Но как тулан, быть может, ту же цену я заплачу, как будто за измену. Ставлен буду обезглавленный в тиши степной. И только конь заплачет надо мной. Меж мельничными жерновами уложил меня мой сын. И мельницу пустил, и раздавил, растер в муку. Пеките лепешки из меня. Что ж вы стоите, туз? Почему не повел войска в Туран и не схватил царевича? Юздан, свидетель, я хотел... Великий шах, ему я не позволил сделать этот шаг. Афрасиаб немедленно казнит заложника. Заложник кто? Твой сын? И пусть! О, шах, ты будешь признан шахом недостойным, поверь мне, коль в будущее люди понесут позорящую весть, что был твой сын казнен велением врага и не был отомщен. Я разорю Туран, казню Афрасиаба. Если не учится, останешься смешон в глазах потомков, униженный и слабый, как шах и как отец. Ты оттолкнешь сердца. Отец. Наверное, нет на свете несчастнее отца, чем я. Как не хватает мне, мой сын, твоих речей, воинственных и пылких. Блеск очей твоих навек, мой сын, погас. Когда ж настанет мщенье час? Убийце твоему проклятие! Он здесь! Кто? Сиявуш! Здесь? Во дворце? Да, час возмездия настал. Наш враг в руках у нас. Обманут собственным он благородством. Слепо поверил он Пирону, хоть это и нелепо. Он здесь. Идет сюда. Дай мне твой меч. Брат, не спеши. В той месте мало наслаждения, что длится лишь одно мгновение. Сначала пусть узнает он мучения, пусть молит о пощаде на коленях. Затейлива твоя жестокость, брат. Я прост. Вот голова, а вот булат. Идет. Приветствую тебя, великий шах. Война и мир в твоих руках. Разжечь войну невелико умение. Мир людям дать, здесь нужен гений. Так будь же им. Прославится в веках твой ум и честь, и благородство, шах. Мой сын, ты ожил, или ты не умирал? Небес, владыка, вновь тебя ко мне послал. О чем ты говоришь? Передо мной Хуман. Какой Хуман? Нелепейший обман. Он Сиявуш, казни его на месте. Тогда казни меня с ним вместе. Мой сын, передо мной его глаза и голос. Мой сын, передо мной. Все тот же мягкий волос и твердая, как сталь, рука. Все тот же плеч, размах могучий.
Но другая речь. Не о войне, а о мире. Ты не хуман. Я сяуш. Великодушным будь. И мудрым, шах. Пока царевич у тебя в руках, отец его войну начать не сможет. Начать или не начать теперь в твоей лишь воле. Как похожи вы оба. Вы как одно творение. Я в этом вижу волю провидения. Ушел Хуман. Но промыслом Творца я не лишен наследника престола и венца. Убей его. Уже он был убит однажды. Грех жизнь вновь отнимать, так скажет каждый. Мой сын, пока я жив, ты будешь здесь со мной. Затем тебе я весь отдам Туран. И царствуй в нем со славой. Ты будешь управлять моей державой. Благодарю, шах. Но невозможно остаться мне с тобой. Отчизна ложно поступок мой поймет. Есть за Тураном край. Степей свободных. Диких. Мне позволение дай пройти туда. Нет. Нет. Не разрушай. Дворец мечты, который только что воздвиг я в мыслях. Рай найдешь ты здесь. Хоть будешь ты в цепях, я закую тебя. Что это значит, шах? Я закую тебя в такую цепь, что краше ты не найдешь в обеих странах наших. В ней драгоценно каждое звено. Приведи Фарангиз. Благодарю тебя, царевна, но, пожалуйста, суди мои стихи построже. Твоих слов жемчуг моего дороже. Нет, слишком драгоценен твой браслет. Бери, нужды не должен знать поэт. Когда поэта бедность угнетает, он меньше правду говорит и больше угождает. Я не таков. Об этом знает мир. Боится даже шах твоих сатир. Хоть согнутый годами, но твой язык все прям, как в юности. Да, в этом я упрям. Царевна, царь тебя зовет. Я жду еще стихов. Построить хочешь новый град? Помочь я в этом буду рад. Я дам тебе старательных рабов. О, шах, я не терплю оков. Цепей пусть самых дорогих. Ни на себе, ни на других. Со мной 1000 бойцов. Мне преданных всецело удальцов. Построит град их вольный труд. Пусть вольно в нем они живут. Ну что ж, не хочешь быть со мной? Иди. Уйди в твой край степной. Но прежде, сын мой, оглянись, перед тобою Фарангиз. Здесь царица, но не один. С ним голубица и голубенок. На нее глядит с любовью он. Народ твердит, что он в жене души не чает, но он по родине скучает и мчится каждый раз границы, душой тоскующей стремится побыть хоть миг вблизи Ирана. Уж близок он,
А где моя охрана? Недалеко, в кустах. Свершилось. Вновь его я вижу. По-прежнему люблю и ненавижу. Яд и вино смешались в моем кубке. Ну что же, не дурна его голубка. Да только пресновато что-то. Была бы Солонитых больше бы заботы. Вот если б, например, делила я с ним ложе. Как смеешь ты болтать то, что негоже для малых ряд твоих! Вдыхай, сынок, отчизны моей ветер. Вдыхай всем телом. Лучшего на свете нет ветра. Розами Ширазу он напоен. Бывала там? Ни разу, хоть матерью иранкой рождена. Не простуди его. Совсем не холодна струя воздушная. Дуй, ветер, крепче. Проникай младенцу в кровь и в мозг. И напитай всем тем, что сам в себя впитал, когда над родиной моей ты пролетал. Я не пойму, что он колдует там над сыном над своим. Быть может, сам Рустам смешал свое с твоим дыханием. Ветер, вдохни его, мой сын, и будет путь твой светел. И станешь ты богатырем. И о твоих деяниях, как Рустами, будут петь, рассказывать в сказаниях. Ты с ветром родины вдохнешь величие души. Вдыхай его всем телом, сын. Уже он кончил колдовать? Сейчас прочь унесется? Ну что узнала ты еще? Как там ему живется? Слыхала я, он там живет счастливее, чем тут. Степи построил новый град. Севушград зовут. Над башней реет синий стяг, с него глядит олень. Тут город полон разных благ. Там неизвестна лень. Там почитают мирный труд, там дружба и любовь цветут. Там только молодежь живет. Град молодых народ зовет, град Сиявуша. Просто рай. Еще что знаешь, не скрывай. Что в том раю счастливее всех сам Сиявуш. Среди у тех, что Фарангиз ему дает. Молчи. Он только на нее глядит. Молчи. Чего б ему и не глядеть. Не будет им она владеть. Ни я, так и никто. Стой! Кто ты? Охотник, как и ты. Мы для одной охоты как будто прибыли сюда. На дичь одну и ту же. Вели оружие убрать, не то вам будет хуже. Умчалась дичь, но, вероятно, к тебе, красавица, вернется вновь. Занятно. С охотником сама дичь ищет встречи. Мне непонятна твоя речь, о чем толкуешь? Об измене, что дичь задумала. Ведь что ни день, сюда к границе мчит олень. Что? Что его влечет сюда с такой силой? Тоска по родине? Тоска по милой? Он прежнюю любовь забыть не может. Он здесь женой бывает. Мне до дрожи противно слушать болтовню твою, о рыцарь, нудно. Нет, подожди. Жену обманывать нетрудно, и нет греха большого в том. С царем быть вероломным, вот это грех великий. Грех огромный. Тебя Каус направил к сыну для сговора преступного, чтоб в спину ударов Россиабу нанести. Туран предать! Не хватит ли плести всю эту чушь? Пришла сюда я для охоты. Не видишь, разве как одеты? Что-то на правду не похоже. Очень странно. Не увлекаются охотой женщины Ирана. Я не иранка. Я румыйка. Я рума дочь. Как солнце волосы светлы, душа черна, как ночь. Так говорят о судобе. Жене Кавуса, а тебе молва? Царица я. А ты кто? Гарсивас, брат Афрасиаба.
Я не раз слыхала о таком. Так вот, кто свой венец и трон наследный уступил. Среди овец, безропотней овцы, пожалуй, не найдешь. Тебе известен день, когда умрешь. По-моему, он близок. Не сердись. Твой трон не я ведь отняла, а он, олень. Я уступил свое не потому, что слаб. Уже в летах почтенных Афросиапы я не молод и всегда в боях. Могу и голову сложить, кто будет в шах. Свое я уступил по здравому рассуждению. Да-да, почаще повторяй себе на утешение ты эту ложь. Давай простор словам, в конце концов в нее поверишь сам. Не хмурься, не сердись. Скажу я между нами, мы можем быть с тобой друзьями. Скажи своим, пусть все уйдут. С тобой наедине мы потолкуем тут. Ну что ж, с тобою побеседовать приятно. Я готов. Всех уведи подальше, вон до тех кустов. К тем кустам подальше наших уведи. Сама останься там. Девчонка хороша. Но ты намного лучше, красавица. Нет, рыцарь мой могучий, ошибся ты. Осталась я не для любви. К тому же тебе не надо забывать, что у меня есть муж. Не шах, а брат сам шах, не стар и полон сил. О, Гарсивас, ты всем хорош. Но мой Кавус мне мил намного больше. Я ему верна и телом, и душой. Неужели так? Есть слух иной. Неправду разве говорят, что шла однажды Судоба прямой дорогой в ад и рай, а мужа позабыла, для юной красоты открыла свое сердце? Но это был не ты. И ты не будешь им. Сильнее любовных уз нас может ненависть связать. Тебе хочу союз я предложить, чтоб довести до гроба того, кого мы ненавидим оба. Вот стихи. Их старец мне прислал, поэт любимый мой. Не он их написал. Поэт страны иной создал их сотни лет назад. Но убежали тлена, и о живом живые говорят. Их вдохновенно мой старец перевел. Читать их? Непременно. Волшебник мой старик, не перевод, а диво. На свете много зла, и очень мало людей, кого бы это удивляло. Хоть мысль не нова, но, в общем, справедливо. Вот что о мысли написал поэт. Мысли говорящих слишком далека от слова, что слетает с языка. Он правду говорит о том, что правды нет. Пришла на смену правде осторожность, на смену верности благонадежность. Печальное рассуждение, но верно. Не приложу ума, что с миром стало. Благонадежных тьма, надежных мало. Я на себе узнал, как это скверно. Усердные затмили милосердных,
приятелей, друзей сменили верных. Как мне понятны боль и гнев поэта. Доверие теперь пустое слово, а недоверие — первооснова. Мы навек уничтожим это. Не будет того в ограде нашем. Кто помогает старикам и вдовам, коль слово «старость» стало бранным словом? У нас не будет так. Мы почву пашем для правды и добра. Я, не смыкая глаз, лежу за этим сам. К нам прибыл Гарсивас. Будь очень осторожен. Коварен дядя мой. Любой подвох возможен. Я для него ристалище устрою. Мы время проведем за мирную игрою. Мяч исчез. Скажу я, скрылся в тайниках небес. Игрок из игроков, твой муж. Давай теперь мы на ристалище пойдем. Поскачем перед воинством вдвоем, как два бойца на середину круга. Давай возьмем за пояса друг друга. Нет, ношу не по силам кладешь ты мне на плечи. Известно, что как лев ты грозен в сече. На скакуна для битвы посади ты, по силам мне богатыря из свиты. Кто хочет с сиявушем побороться? Кто смел? Кто победить его берется? Я знаю. Сиявуш могучий воин. Но я сразиться с ним достоин. Зовут меня Гуруй. Не побежден ни разу. Осилить я могу. Двух сиявушей сразу. Ты не испуган? Лишь бы не с тобой. С любым великим мне не страшен бой. Мне с ним одним сражаться не пристало. Мне двух давай, с одним мне мало. Слыхал не раз я хвастовство такое. Ну что ж, вдвоем мы разорвем тебя на двое. Хоть ты могуч, Димур, мое благословение пусть сделает тебя еще сильней. Ну что же, начинайте. На коней. Так ветер спять подувший усмиряет волны, что сам на скалы гнал, так муж твой полный почтения ко мне, к моим заслугам, вдруг примирил меня с собой и стал мне другом. Он твой не хочет трон. Не мыслит он себя Турана властелином. Ты можешь клятву дать. Клянусь я сыном. Что? Нравится тебе кувшин мой золотой? Он твой? Я не найду, что дать тебе в ответ. А мне, племяннице, и ничего не надо. Эй, витязи! Мы ждем! Начните бой! Мур с Гуруем два свирепых льва, чью силу всюду славила молва, униженный юнцом,
И с вами вместе унижен весь Туран. Позор, коли забудете о мести. Ну что ж, раз оказались воины так слабы, прислушаюсь опять к советам умной бабы. Пойду дорогой Судобы. Ну, что там, дочь, изъявуш? Его послание. Что скажешь ты? В послании дружба, кротость, почитание. Как сын мне пишет, я в уж. Письму не верь ты, владыка. Зятю своему не верь ты. От кого с шаха и тайком от нас к нему посланец приезжал не раз. Мирон? Твой брат с тобою связан кровью, пришел к тебе руководим любовью. Но именно любовь внушает часто взору, что крошечная мышь величиною с гору. Что хочешь ты сказать? Оберегая шаха, боишься ты того, что недостойно страха. Поверил сплетням, слухам, клевете. Нет слухов без причин. Но следствия не те должны мы ждать от них. Владыка. Не отвращает Сиевуша лика, ты перестал с Ираном враждовать. Кто ныне Сиевуш? Твой друг, твой зять. Что скажет Бог, когда мы гнев обрушим, расправившись с безгрешным Сиевушем? Уж лучше отошлем его к отцу. Так ты служишь трону и венцу. Быть может, в заговор вступил он и с тобой, не только с ней. С ней? Это с кем? С царицей Судобой. Перехватил я от нее послание к супругу дочери твоей. Читай нам в назидание. Читай. Пусть думает еще Афросиап, что служишь ты ему, как верный раб. Терпеть тебе недолго, сын мой. Знай, вернешься скоро ты в иранский край. Низвергнешь Афросиаба ты. И вновь тебя судьба до солнца вознесет, мой сын. Послажди, Судоба. Сын мой, мой сын. Слыхал я между делом, не сыном Сиевуша царица звать хотела, что как-то предложила ему царица смело владеть ее душой, а вместе с тем и телом. Кавуса сделать рогачом векам на посмеяние. А здесь все сын, мой сын, да сын! Подложное послание! Подлог? Кому он нужен? Кому? Сказать? Бог правду видит! Тому, кто Сиевуша ненавидит, подлог сей нужен, брат, тебе, этой самой Судобе. Но я... Да я... Не делай из меня осла, мой сын, сын, жди посла. И ты жди, Гарсивас, следи. Посла поймаешь, приведи. Тогда лишь веру обрету, что ты принес не клевету. Иди! Эй, стой! Не подходи, к нам в град ты не войдешь. Проказой болен ты. Ну, дай хотя бы грош. Прости, что издали. Заразы я боюсь.
Да я и сам давно, сынок, вдали от всех держусь. Иду, бреду по всей стране, но колокольца звон предупреждает всех о том, что я проказой поражен. И прочь все от меня бегут. Зачем ты к нам пришел? Мне очень нужен Сиавуш. Скажи ему, посол ждет встречи с ним. Посол? Но чей? Того, кто выше всех царей. Как хочется проникнуть в тайны мироздания. Мне кажется, на звездах такие же создания живут, как мы с тобой. Как я и ты. Но люди там счастливее земных. Там больше доброты, ума. Они уже прошли чистилище кровавое. А мы, сыны земли, еще лишь ищем выход из него. Какой-то прокаженный пришел и хочет говорить с тобой. Сиди, мой друг, и отдых дай ногам, прошедшим, видно, дальний путь. Скажи, кто ты? Рустам! Ты не забыл меня. Пришел. Хвала, хвала богам! Что за письмо? Подметное. Как ветром принесло. Его подкинул кто-то мне. А что в письме? Что зло опять задумал Гарсивас. Плетет за нитью нить. Удавку подлую, мой сын, тебя чтоб удавить. Что за удавку? Клевета. Беда и верит царь. Написано, что судоба, ты знаешь эту тварь, вступила в сговор с Гарсивасом. Царь верит им? Утратил разум. Вот почему к тебе я поспешил сюда. Не жди здесь, сын мой, царского суда. Беги. Куда? Идем со мной. Уйдем с твоим ребенком и женой. Уйти мне самому? И бросить тех, что строили со мною этот град? Да их тут всех немедленно казнят. И как мне бросить этот град? Предать мою мечту о лучшем будущем для всех? Нет. Я останусь тут. Нет, не уйду. Останусь здесь. Мне не позволит честь забыть о тех, кто шел за мной. Твоя здесь правда есть. Эту правду победить не нахожу я сил. Ведь этой правде горе мне, я сам тебя учил. Я сам тебя внушал, мой сын, всего превыше честь. Ну что ж, царя предупреди, ужасной будет месть. Что за тебя я на него, на весь Туран обрушу. Быть может, счастье, мой отец, вернется к Сиавушу. И твой не нужен будет меч, пусть в ножнах спит спокойно. Ты знаешь, как я не терплю и мысль саму о войнах. Я ухожу, но каждый день я буду жить в тревоге. Я тоже за тебя, Рустам. Ведь дальняя дорога тебе, отец мой, предстоит. Опасность в пути. А вдруг узнает, кто тебя? Нет. Близко подойти ко мне боятся все. Вот этот балахон — надежная защита. Ты слышишь колокольца звон? То возвращается посол. Да ты б ко мне его привел, а не тащил меня сюда. Хочу, чтоб царского суда уверенный был приговор. Чтоб видел сам, как пойман вор. Ведь ты не доверяешь мне. Сейчас, мой брат, увидишь сам, кто прав из нас двоих. Thank you.
восстал. Мой враг извечный. Теперь ты веришь мне? Конечно. Когда послом был сам Рустам, я верю всем твоим словам. Беги. Беги, хоть ты безгрешен. И воинов с собой всех забери, не нужен бой. Уйди подальше, вглубь степей, оставив здесь одних детей, женщин ваших. Их не тронут, они туранки ведь. Я к трону пойти хотел, все объяснить. Доверие порвалось, нить. Шах верит то, что ты все лжешь. Ты ищешь правды, смерть найдешь. Ты прав. Я ухожу. Прощай, прекрасный мой воитель. Прощай, мой царь, мой повелитель. Забудь о том, что плачет Фарангиз. О нас не думай, должен ты спастись. Как мне забыть тебя, о кипарис мой нежный. Любовь моя к тебе, как небеса безбрежна. Надеждой я живу, что я к тебе вернусь. Мне сына сохрани. Я сохраню, клянусь. У честности есть недостаток. Крупный друг. Она глупа и чересчур доверчива. И к хитростям слепа. Перон хоть и умен, но глуп. То я ему внушил, чтобы он о гневе Афрасиаба сам сия в ушу сообщил и подсказал бежать. А здесь со всех сторон Турана войском окружен. Он быстро будет побежден. Идут. Идут царевичи отряды. Ты с тыла нападешь. И никому пощады, чтобы не давать. Лишь одного щадить, царевича. Зачем? Чтобы потом казнить не смерть в бою. Пойми, Гуруй, мне казнь его нужна, чтобы мстил за сына Шах-Кавус. Чтобы началась война. Навстречу нам несется чья-то рать. В тылу войска! Мечей не обнажать! Скрестите руки на груди. Покажем им, что мы кровопролития не хотим. Случиться может и такое, что нам дадут уйти без боя. Скрестите руки все! С войной, а с миром! Остановитесь! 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 Что сделали с тобой? Мой Витязь, мой воитель, мой храбрый лев, мой гордый повелитель. Дочь Шаха, прочь немедля, уведите. А женщин остальных всех истребите. Оставьте стяг на башне, и пусть олень глядит, как Сиявушград разрушенный горит. О, не казни ты мужа без вины. Он был всегда противником войны с любым народом, больше всех с тобою. Ты сам его принудил к бою. Ты низко поступаешь с ним, отец. Молчи! Не то тебе конец! Как смеешь ты дерзить отцу и шаху? Я не задумаюсь послать тебя на плаху.
Твой муж мой враг. Из нас ты одного должна сейчас же выбрать. Я выбрала его. Прости, что истинное лицо я обнажила. Я бы это перед всем Тураном повторила. Пред всем Тураном, дочь, я истину любя, на ней покров оставлю, обнажу тебя. Зачем на дочь свою ты поднял руку? Дитя родное ты обрек на муку. Пусть зять придет, в глаза ему взгляни. Я убежден, на шаг его продлятся дни. Нет, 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 нет. Он пустит в ход и жалобы, и лесть. К тебе он снова может в душу влезть. И мигом в прах он обратит расчет, что есть у нас с тобой. Тот, что к войне и к славе нас ведет. Воистину дела твои черны. Казнишь ты Сиевуша без вины. Как смеешь ты? Произрастет от ветви этой горький плод. Невинного казнив, лишишься чести, придет Кавус. Придет Рустам для мести. Не торопись. Туран, погубишь ты, коль эту голову отрубишь ты. Болтаешь глупости. Но если возжелал ты смерти Сиевуша, то дай ему кинжал. Зачем? Чтоб он с собой покончил сам. Предлог для мести не найдет Рустам и с нами не начнет войну Кавус. Да замолчишь ли ты, глупец и трус. Войной пугаешь нас. Мы для нее созрели. Сейчас, как никогда, близки мы к цели. Навеки сокруши тиран! Как змеи ядовиты твои речи. Не слушай их, владыка. Народом хорошо давно уж прозван Гарсивас. Как прозван? Зла горшок. Да ты горшок, в котором варится беда. В тебе кипят всегда и постоянно злость. И ненависть. Отправляйся в ад! Имел я два крыла. Одним был он, другим был ты. Теперь добра и зла нет равновесия у меня. Брат, брат, не время ныть. Воюем или нет, решай, как с Сиявушем быть. Скажи казнить, великий шах. Скажи казнить. Сейчас умрешь, но знай, что из приязни я выбрал для тебя повыше место казни, чтобы ты мог в последний смертный миг наград свой посмотреть, чего ты в нем достиг. А я слыхал, что это место было любимым тебя. Небесное светило отсюда по ночам ты часто наблюдал. Женой красавицей о звездах толковал. О солнце, о луне. А твой олень глядел, как ты душою к ним летел. Теперь же твой олень пусть поглядит, как голова с тебя слетит. Свидетелей 100 000 здесь и вдвое больше глаз увидят, как я выполню Туран царя приказ. Я мертв уже давно. Я сам себя на плаху возвел в тот миг, когда поверил Туран-Шаху.
Вот, наконец, заговорил. Еще хоть что-нибудь скажи. Сначала цепи сбрось с меня. Сначала руки развяжи. Если не боишься ты, то дай мне в руки меч. Тогда и ты, и все, кто здесь, услышит мою речь. Но если был бы милостив ко мне не ты, а Бог, я бы эти цепи разорвать и сам, наверное, мог. Но, видно, Бог забыл меня. В себе самом найти мощь и силу должен я. Тогда смогу спасти отчизну. И народ, и мир, и даже ваш Туран. Гляди, он цепь еще порвет. На нем десятки ран, а цепь крепка, звено к звену. Он не порвет. Порвал! Не убивать! Он должен быть казнен! Не убивать! Он должен быть казнен! Казнен! Тысяч вас, а я один и бесполезен бой. Да будь я трижды исполин, а все не равен бой. Но я не дам себя казнить, не дам разжечь войну. Но я не дам вам мир убить, я сам убью войну. Свидетелей 100 000 тут, по всем краям весть разнесут, что Сиавуш был не казнен, что сам с собой покончил он. Очнись, жена. Он умер. То моя вина. Зачем мне жить? Зачем мне жить? Не ненавидеть, не любить теперь мне некого. С ума сошла. Что говоришь? Сама. Сама. Того я погубила. Кого я больше всех любила. Единственная страсть. Рустам идет. Идет Рустам. Царицу спрячь. И спрячься сам. Что? Кто что прятался? Я? Шах? В безумии он и меч в его руках. Я шах. Об этом вспомнишь ты потом и отомстишь. Сейчас уйдем. Зачем мне жить? Царицу. Уведи в опочивальню тайную, ты знаешь где. Надежно ли там? Иначе быть беде. За 100 коврами скрыт ее приют. Веди ее, дитя. Идем. Идем, царица. Тебя надежно спрячу.
взгляни. Что это, туз? Свидетельство коварства жен сей свиток шах. Его твоя жена прислала мне. Как? Не верна? Не только что в любви, но и в делах. И разглашал замыслы мои. Так было, шах. Рустам, будь осторожен, царь. Сына нашего убила! Где? Что? Там. Рустам! Рустам! Очнись! Ты слышишь ли меня? Афросиап напал! Я меч свой запятнал. Он женщины коснулся, как палача топор. Сам Бог твоей рукой исполнил приговор, что был заслужен ею. Но, друг Рустам... Зовет тебя народ на помощь. К нам беда. Беда идет.
Как саранча туранцы идут, зарать юрать. Им приказал Тураншах все сжечь, всех убивать. В войне он дал начало, надеясь на удачу, и требует от нас позорной, низкой сдачи. Там ждет конец ответа. Что отвечать, Рустам? Войны зажег ты пламя, но в нем сгоришь ты сам.